Сегодня 27 апреля 2020 года. Время 14 часов. Целый день идет дождик. Здесь вот так пчелки сидят. Не летают сегодня. Целый день мелкий моросящий дождик. Вот они. Не камильфо им вылетать. Так что сегодня на сухом пайке находится. Погодка прохладненькая. Вот так выглядит моя пасека. Сегодня с ней я ничего не делал. Только в хате работал. Готовил им рамки.